Смотрите, какие у нас кашевары красивые. Есть такое дело. А тут-то какая красота нас уже ожидает. Ой, как нас здесь почуют сегодня с сучками, с оленями. Листья желтые, скажите, что вам снится. Где траву? Зайцы полночь косили. И при этом напевали странные слова. Давай закурим, товарищ Патко. Это шутка. А нам все равно, а нам все равно. Сфотографируйте, я помню. Ой, да вас не привидела. Расцеловать город Сочи за то, что звёл меня с тобой. Тебя далеко дом и семья, и меня скоро ждут сыновья. Так что мы расстанемся с тобой навсегда. И нас затянут суетой города. Как и счастливы мы спасибо. Тогда. А ты стоишь на виду, был неправ, может, ты не поняла. Я так хочу тебя манять, спросить, как твои дела. Мы знаем наперед, трубку не возьмет, я держу себя в руках. И только свет далекий манит одинокого окна. Я под окном твоим останусь до утра. Туманы, я в голове мои туманы мои. Утекла любовь из кармана. А мне друзья говорили, забудь ее, забудь ее, забудь. А вот и блинчики подоспели. Забудь ее, забудь. Согреть теплом, но белые розы у всех на глазах. Я целовать и гладить готов. Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней. И оставляют вас умирать на белом холодном окне. Рождения только раз в году. Если дождемся, эскимо будет раздам. Ученик науки восстаю, держу веслом, через миг качались. Девочки, девочки. Раскодировалось? Нет, нет, мне нельзя! Потом гуляет казак молодой, а там небо плачет, а там небо плачет, а там небо плачет над быстрой рекой. А там небо плачет над быстрой рекой. А там небо плачет, а там небо плачет, а там небо плачет, а там слезы льешь. О чем небо плачет, о чем слезы льешь? А как мне не плакать, а как мне не плакать, а как мне не плакать, слез горьких прилив. А как мне не плакать, слез горьких прилив. Цыганка гадала, цыганка гадала, цыганка гадала, за ручку брала. Цыганка гадала, за ручку брала. Не быть тебе дева, не быть тебе дева, не быть тебе дева, замужней женой. Не быть тебе дева, замужней женой. Сейчас придумаю, да?
придумаем. А нет, под мутной водой. Да, да, я буду тебя дева, а буду тебя дева под мутной водой. Давайте мы изменим. Я... Нам не надо мутную. Давайте какую-нибудь плясовую, вот что-нибудь. Нам надо быструю реку, но солнышко. Тогда обломела доска, подвела казака. Вот я и говорю, доска подвела. Вот я пришел, и ты меня подманула, подвела. Ты ж меня подманула, ты ж меня подвела. Ты ж меня молодого с ума розом свела. Ты ж меня подвела, ты ж меня молодого с ума розом свела. Навсегда ты друга потеряешь. Еще один звонок, и уезжай я, а может навсегда. Последнее прости, с холодных услетает. В глазах твоих больших тревога и печаль. Еще один звонок, и смолкнет шум вокзала, и поезд улетит в сиреневую даль. Еще один звонок, и смолкнет шум вокзала, и поезд улетит в сиреневую. В мире, где кружится снег шальной, где моря грозят крутой волной, где погоду добрую ждем порой мы весь. Чтобы было легче в трудный час, очень нужно каждому из нас, очень нужно каждому знать, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. В мире, где ветрам покоя нет, где бывает облачным рассвет, где дороги дани, нам часто снится дом. Нужно и грозу, и снегопад,